Всем огромный привет! Друзья, вы помните такие сервировочные салфетки? Одно время они были очень популярны, и у меня тоже такие были, и вот две из них у меня сохранились. Сегодня найду им полезное применение. Я буду использовать черные нитки для ручного вязания. Называются они Аннабель, фирма Альпина, и они рассчитаны на спицы 3,5 мм в диаметре. На каждое кольцо мне понадобится 7 метров таких ниток. Скручиваю нитку вот в такой продолговатый клубок. При помощи любого быстро схватывающегося клея фиксирую ниточку на кольце от себя. И теперь ухожу за кольцо, продеваю нитку в кольцо, делаю один оборот, снова нитку в кольцо и ухожу на противоположную сторону сверху. Надо теперь зафиксировать нитку пальцем, чтобы было проще. Делаю один оборот, еще один, это 2, еще один, это 3. И теперь с третьего оборота из-под низа ухожу на противоположную сторону вот сюда. То есть я вышла отсюда и теперь ухожу на противоположную сторону наискось. Вот таким вот образом. Переворачиваю кольцо, чтобы было просто легче фиксировать нитку пальцем. И снова делаю те же этапы. То есть я ушла сюда, делаю один оборот, второй оборот, третий оборот. Просто зафиксировала вплотную ниточку друг к другу. И ухожу опять на противоположную сторону наискось. Переворачиваю. И делаю снова один оборот, поправляю нитку, чтобы было удобнее, второй оборот, третий оборот и снова ухожу наискось на противоположную сторону, переворачиваю, раз, два, три и снова на противоположную сторону. И таким образом заполняю все кольцо. Когда поперечная намотка на клубке уже заканчивается, подходит к концу, да и в принципе уже и продевать сквозь такие узкие отверстия становится неудобно, я перехожу на иголку. Иголочка с таким широким ушком, у меня вот такая длинная иголка для шитья игрушек. Моя бабушка ее называла цыганская иголка, я не знаю почему, может быть кто-то знает почему и расскажет мне в комментариях. Вот, значит, разматываю оставшийся конец нитки. И заканчиваю обмотку уже при помощи иголки. Повторяю все те же действия. Итак, одна сторона уже оплетена, мне нужно закончить работу. Я ухожу иголкой, вывожу иголку на изнаночную сторону, а теперь перехожу на лицевую сторону. Натягиваю нить, вышла я посередине и раздвигаю теперь посередине нитки и заливаю вот эту ниточку клеем. Фиксирую клей. И обрезаю аккуратно ниточку возле самого-самого выхода. Еще раз напомню, что я делала это на лицевую сторону. Лицевая сторона, конечно же, тут остатки клея получились. Почему я сделала на лицо? Потому что я здесь планирую сделать декоративное украшение. Поэтому у меня изнанка и лицо будут смотреться красиво. Если кому-то это не нужно, то выводить, конечно, иголку нужно на изнанку и здесь сделать крепеж. Скрепляю кольца подвое между собой клеевым пистолетом. Закрываю места соединения, там, где виден клей, ниткой. Делаю 3 намотки. Когда-то на Алиэкспрессе заказывала вот такие вот красивые, как мне казалось, гвоздики. Даже не помню, для чего я их заказывала. Наверное, просто как сорока. Увидела блестящее и заказала.
Вот. Но они, к сожалению, пришли наполовину все отклеенные. Вот у меня теперь будет прекрасная возможность их как-то использовать. Я уже говорила, что хочу сделать декорацию и посажу вот эти шляпки посередине моих колец. Не доходя примерно 2-3 мм до первой вертикальной строчки, обрезаю торчащие палочки. Теперь мне нужно определиться с длиной шкатулки, потому что если сделать ее по длине салфетки, то получается это уже не шкатулка, а какая-то коробка для хранения столовых серебряных приборов. Ну вот, получится некрасиво. Здесь хочется тогда уже сделать 3 кольца, но 3 кольца не получается, потому что не хватает всего размера салфетки, чтобы сделать закрывающуюся коробочку. Вот, поэтому приходится уменьшать. Уменьшу я, наверное, где-то вот так. Или, может быть, вот так. Ну, наверное, вот так будет более-менее логично. Тоже не доходя где-то 2 миллиметра до вертикальной строчки, аккуратно обрезаю. Оборачиваю салфетку вокруг боковых вставок с небольшим нахлестом. Отмечаю конец крышки шкатулки и обрезаю салфетку. После обрезки салфетка стала распускаться. И чтобы сформировать красивый край крышки шкатулки, фиксирую освободившиеся нитки клеем. Вот так вот получился заделанный край. Но смотрится, скажем так, хоть это будет изнаночная сторона, смотрится все равно не очень аккуратно, поэтому я подготовила еще одну такую полосочку из этой же салфетки. И сейчас я приклею друг к другу изнаночной стороной, чтобы закрыть некрасивый край. Клея даю немного, чтобы он не проявился на лицевой стороне. Шкатулка будет окрашена в 3 контрастных цвета, поэтому на кисточку набираю очень маленькое количество краски и аккуратно прокрашиваю салфетку, стараюсь, чтобы краска не выходила на противоположную сторону. Буду использовать 3 цвета: красный, белый и черный. Красный и черный – это акриловые краски для декоративного творчества. Белую краску я использую художественную, белила титановая. У этой краски лучше укрывистость, чем у декоративной белой краски. Я краску буквально напыляю на поверхность такими легкими движениями полусухой кисточкой. Слоев придется сделать мне несколько. Делаю я это для того, чтобы белая краска не пробила на противоположный красный цвет. Наиболее эффектно салфетка прокрашивается белым цветом движениями поперек палочек. И все же, чтобы перекрыть яркий оранжевый цвет, мне пришлось покрасить салфетку белым цветом в несколько слоев. Не помню, в каком-то фильме я увидела на фоторамке вот такой вот принт. Мне он понравился, но он был, конечно, меньше. И я хочу сейчас такой рисунок реализовать на своей шкатулке. Наклеиваю на бумагу вырезанную по размерам салфетки двухсторонний скотч. Делаю из офисной бумаги самоклеющуюся. Кстати, можно использовать и пленку-самоклейку, если она у кого-то есть, или приобрести самоклеющиеся листы в магазинах для творчества. Особым способом вырезаю крестики, но пока их не вынимаю.
Для меня интерес представляют только крестики и их симметричное расположение относительно друг друга. Поэтому я их вырезала, но не вынимаю. Они у меня тут крепятся на уголочках. И теперь я переворачиваю свою заготовку и снимаю желтый слой до липучки только на крестиках. Аккуратно приклеиваю лист к салфетке. Сейчас у меня главная задача, чтобы бумага приклеилась ровно по контуру и не получился бы перекос по рисунку. Очень плотно прижимаю места с вырезанными крестиками к салфетке. Мне необходимо надежное крепление. И теперь аккуратно, не торопясь, освобождаю рисунок от лишнего. Эти открывшиеся места буду прокрашивать черной краской. Принт на салфетке будет очень контрастным. И чтобы избежать затекания краски под контуров крестиков, еще раз очень тщательно прохожусь, прижимаю контур к салфетке. Особое внимание уделяю уголочкам. Черную краску напыляю также аккуратно, полусухой кисточкой, как и белую, чтобы она не затекала под контур и не проявилась на красном цвете с обратной стороны. И тадам! Наступает самый волнительный момент. Снимаю оставшуюся бумагу и смотрю результат. И все получилось отлично. Подтеков, незатеков, ничего нет. Контур получился четкий, рисунок тоже четкий. И вот такой у меня получился принт. Я давно хотела применить эту идею. Я волновалась, думала, что может черная краска где-нибудь подтечь под контур крестиков, но крестики приклеила хорошо, нигде подтеков нет. Крышка шкатулки будет закрываться на магнит. Отмечаю середину и прорезаю дырку по диаметру магнита. Креплю магнит за усики клеевым пистолетом. А затем еще раз для надежности сверху заливаю места крепления клеем. Клей, пока не застыл, распределяю равномерным слоем вдоль поверхности салфетки. Определяюсь с будущей глубиной шкатулки и нахлестом у крышки. Отмечаю на кольце начало приклеивания для салфетки. Приклеиваю первое кольцо в край. А затем работаю с противоположной стороной. Когда начало положено, мне остается только зафиксировать вторые кольца с двух сторон. Определяю равную глубину шкатулки с передним краем. И приклеиваю также в край боковые стороны шкатулки.
На крышке отмечаю место, где она соприкасается с магнитом. И приклеиваю оставшуюся часть магнита тем же способом, что и первую часть. И все готово. Можно любоваться результатом. Получилось, по-моему, отлично. И вот устаревшая старая салфетка, которая чисто случайно у меня выжила, превратилась в современную шкатулку, причем с минимальными затратами, и прослужит мне еще очень долго. А муж вообще сказал, что ее можно даже использовать как сумочку. А как вам результат? Друзья, делитесь своим мнением в комментариях и оставайтесь с нами. Всем творческих успехов и до новых встреч!